Обещают. Как вы можете что-то обещать, вообще в принципе, да, если решение итоговое подписывает судья, и результат, точку всего дела ставит судья. Юрист, адвокат здесь бессилен говорить о том, что он может, да, вот в данном процессе сотворить, сделать, какой результат может иметь. Он может рассказать о каком-то, наверное, опыте своем, показать какую-то практику, которую он имел, да, в прошлом, и показать какие-то конкретные решения. И, наверное, вот это будет являться достаточным аргументом.